Погодите, а что, вопрос о закрытии а да. да. а, а, откуда вы об это этом узнали? От администрации. Администрации области не о таком А будет. что, конфликт между Петренко и директором вывелся при... в такие результаты? При... администрацию. Администрация Где занимается учебным процессом. И на, с... на протяжении скольких десятков лет? Вы не помните?

ребят я вам хочу напомнить что сегодня праздник не у меня одного сегодня много здесь гостей много людей будут награждать Победите. Ещё чуть-чуть. <tambilante> Субтитры сделал DimaTorzok Ну да. тебе нравится перемены, 40 минут начали вообще бывать надо, да? А нравится, страдан? что деревья вы все зачем ты, да. ты, ну, ты, ну, ты это не говоришь? Не, <говорят> ну я, я, общаюсь с девочкой. зачем ты говоришь это? Ну, нравится, не нравится. Ну давайте мы просто цивилизованные люди. Будем нормально решать вопрос. Понимаешь? Так, как сейчас, да? Нормально это так, как сейчас. Что? Ну, нормально решать вопросы, по-вашему, это делать так, меня. как сейчас вы а делаете. Вы нормально да? решаете вопросы. Есть, для вас детей людям сольвать было... праздник. И детей. Извините меня, да. малых детей выставить вперед, чтобы они вот это вот делали не, Я не я, я, делаю. Да. Я уже защищаю. Дети достоинства коледж, которого 75 лет. Извините, я прекрасно знаю Петренко. Но что то, что он знаете? сделал, извините, что это антипедагогично. Что антипедагогично. Я очень хорошо знаю. Вы, Когда вы вообще не в 96-м году я лично пригласила человека к себе на курс, потому что ушел из жизни Маскаленко, прекрасный народный режиссер. В результате что? Он бросил курс не довел до летней сессии, потому что, видите ли, не пошла администрация на встречу на первом курсе, не дала ему сцену. И по хамски Как долго вести. вы терпели, слушайте. Я не долго 2014 терпела. Год. Я очень хорошо знаю этого человека. И то, что, понимаете, какая-то маленькая кучка людей может защищать бедвенка, это не значит, что большая часть большая часть. Можешь молчать. Да. Это, Что это моя точка зрения, я вижу. одного человека, который совместитель, может просто забрать колледж. Понимаете, вы глубже смотрите на вещи. Стало вы глубже так, смотрите, пусть тогда коммерческий театр организовывает. Кто это сказал, что может забрать? Вы заведение. сами в это верите вообще? То есть заберут колледж студентов на улицу, вы так хотите сказать? Я хочу сказать, никто Или вы без работы останетесь, да. вы за себя переживаете. Я, это, я не, вот не за говорите за себя, правду. извините ну. меня. Потому у что мне 40 лет хотите... педагогического стажа. Здесь И здесь нет, я, я слишком это много этого заведения. Нет, я Нет, вот наоборот, да, это мы Мы хотим, чтобы они получили нормальное образование, достойное. А вы достойное. хотите сказать, что им дают не нормальное образование? Нет, так, причем чем тут просто? Вы Но считаете, они... что они получают Если эти студенты значит, хотят учиться у этого человека, почему они не хотят во втором драматическом курсе? Они выбрали своего Извините, режиссера, своего мастера. Они хотят. У этого режиссера. Да. С вами только да. один. режиссер. у нас, и у нас режиссер фактически куда? все, все телевидение приехало. Все студенты Идите, у нас трудоустроены. Куда еще? Вот, ну, возможно, один-два. Один-два не трудоустроен. Я могу вам сейчас по фамилиям ну, вот, назвать, кто не трудоустроен. Сколько человек работает у Петренко? Ну, именно из тех, которые до этого не все, работали, которые трое. которые поступили на первый курсы, которые не были у него в театре. Трое. Трое. Это показатель? Сколько человек у вас было на курсе? А вот э, двое человек в национальном Донецком работают. Это для вас не, не показатель? Красный. Трое учатся в Карпенко Карова. Это, это не показатель? Но я говорю, сколько человек у вас на курсе было? Петренко, эй! Петренко, Петренко, Петренко,

og ég veit ekki hvað